Порвались бы струны на гитаре, да хриплый голос не умолк. Еще хотелось бы вам спеть, ребята, душевно песни, что совсем недавно мы пели дружно вместе всей страной про огонечек, что в печурке тесной платочек синий на плечах девичьих и родных Катюшу, ту, которая ждала все годы и любила, от парня письма с фронта сберегла, про тот огонь смертельный и батальон, ушедший в ночь, про бескозырку и черные бушлаты, что встали на пути врага стеной, и про подлодку нашу, которая легла уставшая на дно, про Брест, Севастополь и Одессу, блокады Ленинград и Ржев, про Киев, Харьков, Минск, Ростов, Новороссийск, Донецк, Псков, Тулу, Керчь, Мурманск и Смоленск, про безымянные высоты и могилы, про братские погосты без крестов, о тех, кто не вернулся вечером из боя, про тех, кто щит и меч в тылу ковал, о тех, кто под Москвою, Курском, в Сталинграде хребет фашизму мировому изломал. Мы пол Европы по-пластунски прошагали не для того, чтоб память вашу кто-то подло вытирал. Не забывайте наши фронтовые песни, не забывайте подвиг всенародный тот, и помните о тех, кто над Рейхстагом поднял знамя в тот майский и великий долгожданный день. Салют Победы, наши песни, они все со слезами на глазах. Про День Победы, про Смуглянку, про то, как ехал из Берлина я. Парад Победы, цветы, флаги, бессмертный полк звучат мелодию любимых всенародных песен многократным эхом. Грохочут марши наши, и мы идем в строю бескрайним том. Шагает с нами по брусчатке, будто вся Россия, под армейский сводный духовой оркестр. А под вечер праздничный салют и танцы, веселье в парке нашем городском, где мы, как той весной, в 45-м, кружимся в ритме танца вальс-бастон.